машина отроила, и был какой-то свист сверху. Сначала казалось, что ролик, но был отсюда звук, с этого места. Ну, сверху, где катушка. Раскрутил свечи буквально, вот недавно поменял, даже 10 тысяч не проехал, думал, что, ну, о них даже не думал, думаю, что может там свистеть. Раскрутил, получается, снял свечу, Денса свечи. Вот посмотрите, что с ним, со свечой. 10 тысяч даже не проехал. Японская хуета, блядь. Якобы. Наши, блядь, пидорастические нахуй барыги, блядь, подделывают уже даже эту хуйню. Будьте аккуратнее, ребята.